Смотрим студию с ремонтом в Сочи. Сразу при входе большая зона для хранения. Справа совмещенный санузел с душевой. Проходим дальше. Зеркальная стена – отличное дизайнерское решение. А здесь просторная кухня с барной стойкой. Домашний зверь не продается, но можете запустить своего. Далее попадаем в спальную зону с большим телевизором и огромным мягким диваном. А фишка этой квартиры – это шикарный вид на парк Дендрарий и морскую панораму. Понравилась студия? Жми на кнопку ниже, чтобы узнать стоимость данной квартиры.